Я вам сейчас расскажу небольшую историю, которая основана на цыганской легенде. Называется она «Ребенок Луны». В ней говорится о том, что одна девушка приходит к Луне и слезно просит ее соединить с ее любимым человеком, на что Луна ответила, собственно, согласием, но с одним небольшим условием. Первого ребенка они должны отдать ей. Но женщина соглашается, все-таки сердце, любовь, слезы. И когда случился этот счастливый день и родился у этой прекрасной цыганской семьи первенец, он оказался совершенно белокожим, беловолосым, светловолосым, простите, с светлыми глазами. Муж взревновал свою жену, горячую кровь, и убил ее. Взял ребенка, принес ее к Луне и сказал: это твой ребенок, забери его, он мне не нужен. И с тех пор, когда мы видим на небе месяц, полумесяц, то мы теперь должны знать, что эта Луна качает своего ребенка в колыбели